Когда я увидел эту сосну, у меня сразу возникла ассоциация с наряженной к Новому году елкой. Я не первый год собираю пыльцу сосны, но такой красоты еще не видел. Смотрите сами, летом среди зеленой травы и зеленой листвы стоит наряженная елка. Даже фонарики включать не надо. Сосна и так светится своими цветами, в которых зреет пыльца. Это цветок сосны. Из него через день-два разлетится пыльца. Так вот, шел я среди зеленых сосенок, зеленой травы, зеленой листвы, и вдруг праздник!